Здравствуйте, друзья, товарищи! Знаете, сегодня я хочу познакомить вас с моими родителями. Они уже в таком преклонном возрасте. Моему отцу в этом году будет 88 лет, а моей маме в этом же году будет 85 лет. Вот. Достойные люди, которые всю жизнь проработали, ветераны, имеют награду ветерана труда. Отец работал в лесу, там как на верхнем складе, там непосредственно, где деревья уже валят, так и на нижнем складе. Работал на сплаве, раньше же были сплавы, по реке лес сплавляли. Вот. С измальства работал в совхозе, помогал взрослым. Мама тоже так же с измальства помогала и взрослым в колхозе, а потом уже выучилась на учительницу начальных классов и учила в школе, в далекой, в глухой деревне. В школе это, я вам скажу, очень тяжелый труд. Всю жизнь она проработала учителем. Имеет звание, такой значок, отличник народного просвещения. Во. И имеет награды также, и СССРовские, и российские награды, и в частности Республики Коми. Как, собственно и говоря, мой отец тоже. Там же раньше социалистические эти соревнования были, и очень много тоже имеет таких похвальных грамот, наград всяких. Вот. Ну, короче, всю жизнь работали. И детское время их выпало на время войны. В войне, конечно, вот непосредственно не участвовали, но вся тяжесть войны, вся вот эта послевоенная разруха, голод, это все легли на их плечи. Вместе со взрослыми работали, не покладая рук, ну, голодные, там, что потом, война же, да. И отец говорит, в 9 лет посадили меня, дали лошадь, сказали, таскай вот лес. Я, говорит, такой маленький еще был, под лошадкой, говорит, пешком еще влезал. Под лошадью пешком влезал. Вот понимаете, говорит, деревья сам, ну, бревна не мог грузить, потому что физически не мог. И помогали там женщины, которые оставались. Вот так. А мама рассказывала тоже, как она с бабушкой, у нее ее воспитывала приемная бабушка, как они в колхозе помогали там собирать урожай, всякие там, ну, картошки, там еще что-то. Во время сенокоса это все они работали. Ну, короче, досталось и маме, и отцу. Ну, собственно говоря, и всем ихнему поколению. Вот. А что я еще хочу? Я хочу вот сегодня познакомить вас, тем более дата такая есть очень, ну, повод такой очень прекрасный, потому что сегодня 16, да, а видео чуть-чуть позднее выйдет. 16 февраля им со дня свадьбы, короче, 64 года они вместе. Это, я вам скажу, очень большая цифра. Вот такая, очень большая. И хочу вас вот в этот день познакомить с моими родителями. Я вот сейчас сделал небольшой ролик, визуально вас ознакомлю. Нашел фотографии старые, правда уже все выцвело и, может, неказистые получается, но как есть. Посмотрите, какие они были молодые. Ну и там тоже есть уже, когда в возрасте будут такие. Сначала маму покажу, потом отца. Вот так. Все, приятного просмотра. И после этого еще раз я включусь и еще поговорим. Начну я, друзья, с моей мамы. Мама моя Михайлова Таисия Андреевна. В девичестве была Потапова. Родилась она и выросла в селе Маджа нашего же района, где-то 100 километров от нашего села. Родилась и выросла там же. К сожалению, очень рано потеряла родителей и воспитывала ее приемная бабушка, которая хоть и не богато жили, но дала прекрасное образование мама. Мама выучилась
на учительницу начальных классов. По тем временам это очень такая уважаемая профессия. И после направления, получения направления, в то время же направляли во время СССР, она, так сказать, после вот училища досталось ей работать, как бы путевка в жизнь, это в село Нивширо, где, собственно говоря, потом она там всю жизнь и прожила. Вот. А в самом уже в селе Нивширо ее распределили в деревню Русановская, это такая маленькая деревушка. И там была школа начальная, и вот туда ее отправили учить, так сказать, детей, так сказать, деревня в глуши. Вот. И вот так выглядит моя мама, это 19 лет, так сказать, молодая учительница. Ну, старшее поколение, наверное, смотрит, и оно же помнит, какая мода была. В то время вот так одевались, очень даже, ну, мне нравится вот эти старые фотографии пересматривать. Вот такое. И, значит, вот 19 лет она приехала работать. И здесь уже, так сказать, в самой деревне Русановская, здесь уже были, которые тоже учителя, которые уже раньше приехали. И в частности, вот с левой стороны, это Елизавета Васильевна, подруга мамы, которая очень, наверное, много помогла же ей. Она уже была, когда мама приехала, здесь уже долго работала. Вот. Это так выглядит класс у мамы, вот так выглядят школьники. Очень так интересно смотреть, вот эти, как все это, никакой формы, ну, времена такие были. Вот так, такой класс. А это уже в самом селе Нивширо. Это, скорее всего, детская площадка, потому что летом уже не учат. С левой стороны вот находится, ну, на фотографии моя мама. Эту фотографию я сейчас пересматриваю, альбом увидел, и очень мне это такая задумчивая стоит мама, молодая, что о чем-то задумалась, немного строгость такая в лице, хотелось вам показать. Вот эта фотография, она проверяет домашние задания у школьников. Эти моменты я прекрасно помню, зимние, долгие зимние вечера, где она сидит, проверяет. И, по-моему, это старший брат у меня снимал. Эти моменты все хорошо помню и достаточно так, ну, близко, что, ну, достаточно так приятно это все вспоминать, такие моменты. К сожалению, фотографий именно школьных в альбоме почему-то не оказалось. Да, и в то время не было еще таких фотоаппаратов, как сейчас. Вот. Нашлась такая, вот она сидит за учебным столом, и фотография такая уже выцветенная. А это, наверное, лет примерно, маме, наверное, лет 40, а то и больше, 45. Вот. Это она съездила к родственникам, к Манджу, эта фотография. Ну и года идут, и, так сказать, на этой фотографии уже моя мама полноценная бабушка, это уже самая младшая внучка, это Катерина, видите, они собирают грибы, это уже мама на пенсии, далеко на пенсии. Вот так выглядит моя мама с цветами, сидит на кухне, о чем-то задумалась. Может о жизни, может еще о чем-то. Вот так. А это уже мама с отцом. Нашел такую фотографию, тоже решил вам показать. Вот так, друзья. Вкратце, за 5 минут немножко рассказал и показал свою маму. Теперь, друзья, я расскажу немного про своего отца. Отец мой Михайлов Иван Кириллович. Родился и вырос он в маленькой деревушке, деревня называется Русановская. Это в селе Нивширо. Вот. Деревня когда-то очень такая, был колхоз свой и все такое, но постепенно жизнь угасает этой деревни.
И в то же самое время отец мой и мама переехали в само село Нившеру приехать. Значит, он вырос в этой деревне, и как обычно, призвали в возрасте 18 лет, призвали его в армию, и служил он в Германии. Служил он с 51 года по 55 год. Служил 4 года, в армию призвали на 4 года. Вот. После армии вернулся обратно в свою родную деревню и начал работать в лесопункте. Нившерский лесопункт в то время, в большей степени отец всю жизнь работал в лесном хозяйстве. Он работал на откатке, на нижнем складе и на верхнем складе тоже, где непосредственно уже лес валят. Вот такие фотографии, вот такие были инструменты. Это бензопила «Дружба», в частности, вот сейчас как раз на фотографии. Это уже на самой делянке в лесу работают молодые, друзьями. Вот были же моменты, когда их фотографировали. Фотографии, конечно, уже все выцвели, все измазюканные, но здесь очень интересная фотография. Тут стоят вот Фрост, как-то выставили, вот второй справа, значит, это мой отец. Вот. Еще он родился в семье охотников. Его отец и дед были всю жизнь охотниками. И отец мой очень увлекался охотой. Даже, так сказать, был профессионалом в этом деле. Он заключал договор, в то время был Госпромхоз, который занимался заготовками пушнины, дичи, то есть. И он заключал договор и занимался профессионально добычей пушнины и дичи. В частности, он очень много добывал куницы, и тогда еще очень строго было с нарезным оружием, и давали ему за то, что он вот ловит куницы, китеревов сдает государству, ему давали это нарезное оружие, он получал, и вот такие куницы как будто живые. Вот это он, уставший после обхода своего путика, это зима, значит, он обходил капканы, присел и пьет чай. Наверное, оказался с товарищем, который его сфотографировал. Это уже он показывает свое леса. Очень много он, в основном добывал пушнину. Лиса, куница. Вот такие моменты были. Сейчас вот смотришь, и вот это все очень интересно. И вот техника была Иж-планета 2. Иж-планета 56 и Иж-планета 2. Вот он ездил что зимой, что летом, вот на этом мотоцикле, а зимой иногда и морозы. Вот такие куницы. Это уже мой отец на пенсии, и мы продолжали держать скотину. Вот где-то уже он в возрасте где-то лет, наверное, 60-то здесь, и стогует сено, и еще прекрасно себя чувствует. Даже над фотографией такой, вот я смотрю, это старые фотографии, и еще такой здесь стоит, довольно-таки геройский. Сейчас-то, конечно, уже постарел. Вот. В принципе, и про отца немного тоже рассказал. Друзья, посмотрели, наверное, да, ведь? И, посмотрели, какие они были молодые. Время все, конечно же, время берет свое, и годы уходят, и мы взрослеем. Вот. А теперь, если у меня вот сейчас получится, сходим в гости
в мой родительский дом, где я родился и вырос. Вот. Айда, вперед. Так, ну вот. Здравствуйте, бабушка с дедушкой. Вот я к вам зашла в гости. У вас сегодня 64 лет вашей свадьбы, со дня свадьбы. И вот я вас поздравляю с этим великим праздником. Долгих лет жизни вам, здоровья крепкого. Вот. Приглашение, пожалуйста. Сегодня у нас день свадьбы. 64 года мы с тобой, Иван Кириллович, проживаем, живем. И Господь Бог помог нам все эти долгие годы жить и выращивать детей, строить дом. Да, дома, даже 2 дома построили. Один дом в деревне, где мы с тобой поженились в Русановке, красивая деревушка была. Стала неперспективной, и сюда переехали, здесь опять новый дом построили. Вырастили 5 детей, 3 сыновей, которые все служили в армии, защищали родину, 2 дочерей, Раису и Нину, которые своим честным трудом всю жизнь прожили и нам помогали, и не огорчали нас. Посадили деревья, как говорят, что нужно человеку? Построить дом, посадить деревья. Перед окнами нашими 5 деревьев. 1 черемуха для Валентины, 2 тоже черемуха для Раисы, 3 рябинушка для Нины, 4 тоже рябинушка для Виталия. И 5 самая красивая развесистая черемуха для Сергея. Вот все, что нужно. Господь помог нам преодолеть все препятствия. И спасибо за это Богу. Познакомились мы в Русановке, я молодой, я приехала работать учительницей начальных классов. Такую маленькую деревушку красивую. 15 лет там поработала. Мы с Иваном там поженились, создали семью. И сюда потом, после 15 лет, приехали. Здесь тоже построили. Да. Здесь потом в Нившере начали уже в школе, да, учить, перешли сюда. Да, потом в Нившерскую школу. Стала там работать в Нившерской школе. В Нившерской средней школе. И что за впечатления у вас от школы остались? Какие впечатления? Я очень люблю детей. Хотя была строгая, но очень любила детей. И справедливо все время относилась ко всем детям. Хотела, чтобы у всех знания были хорошие. Водила детей в лес, на прогулку, походы любила ходить. Работала на детплощадке почти каждый год заведующей. Вот. Сколько лет бабушка вам? Мне 85 лет, а Ивану 88. Ну, дай Бог вам здоровья крепкого. Дедушка уже ничего не слышит, плохо слышит, а я ничего не вижу. Один глаз у меня черное пятно, а другое тоже как будто в тумане. Очень плохо вижу. Вот. Сколько внуков, сколько внучек у вас, бабушка? У меня 10 внучек, 11 правнуков, правнучек, и там зятья, там невестки. И всего у нас с Иваном получается очень большая семья, 43 человека. Вот что мы создали с тобой. Вот. Да. Я хочу, чтобы все
вся моя семья жили хорошо. Вся моя семья, чтобы трудились, честным своим трудом, чтобы жили. Спасибо огромное. Вы очень много помогаете внукам, внучкам. Да. Очень огромное спасибо вам. Дай вам Бог здоровья еще прожить много лет. Господи, благослови. Я благодарю Тебя, Иван Кириллович, что Ты позволил мне, нам жить долгую, счастливую жизнь. Вот. У бабушки очень красивый голос. Вот я тебе песню спою. Вспомни наши молодые годы. Называют меня некрасивою, но зачем же ты ходишь за мной и в осеннюю пору дождливую провожаешь с работы домой? И в осеннюю пору дождливую провожаешь с работы домой. А вчера, расставаясь вечером, уходить не хотел ни за что, чтобы я не озябла на плечи мне. Осторожно накинул пальто, чтобы я не озябла на плечи мне. Осторожно накинул пальто. Оттого я такая счастливая, улыбаюсь везде и всему. Если скажут, что я некрасивая, не поверю я, нет, никому. Если скажут, что я некрасивая, не поверю я, нет, никому. Вот так меня ты провожал. Ой, браво, как хорошо спели. Бабушка, очень хорошо спели. Спасибо. Вот. Бабушка еще держала, значит, коров. Да, очень много скотины держали. Вот, даже работала пастухом на пенсии уже, чтобы построить дом Сергею, нужно были деньги. Много было коров, 99 коров было, 50 телят. Сейчас ни одной, ни души. Вот что превратилось наше село. Угу. Трудно жить стало, наверное, из-за этого. Да. Потому что техники, бензин очень подорожало. Потом Работы нет, уехали. Да. У меня в классе все время было 36, там 30 человек, а сейчас в классе мой правнук учится 5, 7, 3, 2 человека. Вот что превратилось наше село. Ну да. 36 человек в классе было. А у меня было 36, а 30, да. Угу. Да. Тогда и рождаемость была, а сейчас и рождаемость упала. В селах, в садиках тоже детей очень мало. Вот. Ну, спасибо, бабушка с дедушкой, за хороший рассказ. Спасибо вам огромное. Здоровья вам, удачи. Спасибо, что помогаете нам. Огромное спасибо. Ну и всех благ вам. За все нашу долгую совместную жизнь благодарю Бога. Я люблю Бога, верю в Бога. Господи, спаси, помилуй нас. Вот мой красный уголок. Там все иконы. Я каждый день молюсь утром и вечером. За всех и за вся. Наизусть читаю молитву много, почти все. Каждое утро 1,5-2 часа читаю.
Глаза не видят, читать не могу, не вижу, наизусть читаю. Слава Богу за все. Слава Богу за все. Слава Богу за все. Она вот, бабушка не может уже ходить сейчас в церковь, и дома 2 раза. Утром и вечером молитвы читает. За всех молится. Очень благодарны мы ей за это. И она меня тоже приучила к молитвам. И тоже вот я в церковь хожу. Спасибо огромное, бабушка, за это. Бог помощи тебе. Ну вот. Чай попили. Спасибо. Все, за все, бабушка, дедушка, вам здоровья вам крепкого, всех благ вам. Ну и на этом, наверное, все. Ну вот. Ну, спасибо, до свидания. До свидания. Спаси Господи всех вас. Ну вот так, друзья. Показал я, ну как мог, конечно, показал. Самому, вы же понимаете, что я туда не смогу вот эту лестницу залезть. А перетаскивать меня, я как картофельный мешок, тоже людям тяжело и беспокоить не хочется. Но благо есть, благо есть сейчас средства, камера и все такое. И все это можно было заснять, посмотреть, как я и как вы. Одинаково. Ну, если там будет хорошее самочувствие, конечно, мама с отцом, они приходят ко мне. Ну, это при хорошем самочувствии. Но что-то еще реже и реже такие моменты. Вот. Ну и в заключении я хочу что сказать. Пожелать моим родителям, дорогим, моей маме, моему отцу, долгих лет жизни. Живите дружно, живите счастливо. Живите спокойно. Не волнуйтесь вы про нас, про ваших детей. Нас 5. От имени всех нас я возьму на себя ответственность и поздравлю с этой замечательной датой вас. Не думайте, не волнуйтесь за нас. Все у нас будет в порядке. Я понимаю, я знаю, что мама волнуется очень, что отец мой волнуется. Ну, за нас, за наших, как сказать, за сыновей, за дочерей. Все родители волнуются. Я хочу уверить, что будет все у нас очень-очень хорошо. Все будет прекрасно. Не волнуйтесь за нас. Вот. И хочу этот фильм закончить словами из известной песни. Слова очень хорошие, мне по душе. И думаю, вам будет тоже по душе. Дорогие мои старики, дайте я вас сейчас расцелую. Молодые мои старики, вы еще повоюем. Вот так. Живите счастливо, живите дружно. Дорогие мои, мама и отец.